И вот что он говорит, да там есть здесь у нас, вот он собирает типа, за 25 рублей. Ну, а что значит ложь? И показывает, а мне тут хмылем. Ложь там по 25 тысяч. Я говорю, иди вниз, ему сам буду сейчас написано такую цену. А он на цемент все собирает, понял? Полностью, топка на цемент, все на цемент. И подальше текает. Самое главное съебаться подальше, чтобы тебя не поймали.